понимают мову и также не ней спілкуються. Это, в частности, у нас есть и гости наши с, с, и, с Луганска, и, нефтька, и так далее. То, и... что я хочу. поколение. Что мы теряем? Летнюю молодость, заменить ее на мимолетную, на вечную. Сжимая кулаки, проявляя злость, идем к вам не Мои дорогие ребята готовы пересесть с седана на танки. Мои подружки вместо Балансиага и Прада одеться в простые одноцветные тряпки, собрать в пучок волосы, не бояться отечности, обветренных губ и параметров неточности, бороться с тем, кто к ним неадекватно будет, пылать в огне без шума, и не важно, что лагеря вместо шоурума, таковым есть это влияние из Досталось ли мне а мне что? Нет, во мне снег. Он забрасывает сонную артерию крупицами, сердце леденеет, и я без сознания, что я от Бога земная счастливица и тут оптично ломая бедра, где смеют ставить заслон. Я патриотка, страна моя дуалянт, ее вызывает на противостояние оккупант и предупреждает, что сожжет ее глотку. И в этом есть посыл очень четкий что это такой дар для нации, а не от дьявола наказание. Секундант сбежал, потом объявился, объяснил, что не сдержался, вокруг злой не бился и бил прямо в висок. А он хотел, да боялся, что будет бесконечным кровь исток И наступит мир, переоценка ценностей. Вы перепутали с пиром и прибегли к нечестности. Да и кто был того дьявола, предательский кумир? Об этом уверенно знает товарищ мой, но он настолько порос земле травой, что только с подснежниками и только весной расскажет об этом с помощью пения птиц. Ну а пока меня насильно зовут за границу, я насильно улыбаюсь, спасибо и гуд, но я не отчаян, пока лишу, хочу с весной уединиться. Порой так браво мечтаю забыться, сплакнуть, но чтобы никто не видел, но придет весна, и не в упрек, не в обиду, Я по родной земле с буржуазным видом хлопну дверкой через пару-тройку лет. И с охапкой красных, а может и белых, Приду поклониться и помолиться за смелых, И буду рассказывать, чтоб сквозь поколения знали, Как мои гламурные подруги не гламурными вставали И не жалели, борясь за свободу. Такова миссия единого народа, быть одним целым во Всевышнего блага, чтобы изгнать черта, что стал прототипом рейстага, и вольно дышать, вольно думать, стремиться к этому небо обнять и не разрешать вновь отверженному дьяволу в наш святой колодец плюс. Я еще не перепутала, кто враг, а кто бог, и почему никому из них не лучше. Лужа уже давно не своего цвета, а пурпурного, яркого, как помада Монро. Я с прищуром вспоминаю лето и сжимаю, циркулируя пурпурная жидкость в моем утро. От меня требовали слова, слова чтобы не молчала. Я не молчала никогда, но отмечу, Там никто на устах Шевченко, Как на родном пригородке, Гордо так не умирал. Таптывая, пурпурная, жидкая, с грязью злость, А может истерику, Душили в отдушинах, искали робость. Нажимали на стопы, Ломали кости. Стоп! Фанфарами лушило, Залило снегом окопные ямы. Кто-то с мылом позади, А кто-то с шилом. Все это прообраз слов, Господа и дамы. Трусятся руки, но ты делаешь, льют слезы, но ты утираешь их, Что ничего не будет, свято веришь, И говоришь о себе, здесь нет таких. Я бы памятники возлагала, За гордое, мудрое, вечное. Я когда туда под купол шла, Я миссию выполняла, Но зима наступила, миссия прошла. Я уже как-то писала свое откровение, Помнят его мои друзья с Городецкого и Ольгинской. Помнят пророчество мое, как сигнал предупреждения. Помнят клич мой без рупора, Дон Кихотский. Я буду до конца здесь, как матрос на палубе. Надеяться на Бога, его храм переполнен. Не молиться к нему, не взывать к нему глупо. Он нам грехи отпустит всегда болен. Заметет снег. Измученные души, уставшие, Толчок, вспышка, бег и веки напавшие. Усохшие губы, страшные сугробы, мы настолько свою землю любим, что себя и ее вместе грустно, очень грустно на душе и в силу того, что девушка держусь. У каждого свое душе, а я такого не боюсь. Я знаю, как это быть одиноким, как быть слабым и при этом сильной казаться. Когда в тебя забили стержень глубокие, когда чувствами твоими Хотят играться. Кому-то подруга, кому-то проклятый брак. Для кого-то самое любимое, кому-то ненужное. Я бы дышала воздухом наполненным, без него никак. Но я дышу полсилы, я безоружная. Кто-то верит в мир, кто-то идет воевать. Война в каждом из нас давно уже нас разрушила. Я хочу так свой мир проживать, чтобы мозг моего корабль не крушил. Как-то грустно. Друзей вроде, нет, есть просто хорошие люди. Сори, друзья, но кто из вас не предаст нас лет? Мы просто в памяти жить моментами будем, и будем встречи неоправданно ждать. Любовь, какая любовь, ее покупают за доллары, евро и гривны. Только любовь к отечеству нерв защемляет и заставляет думать иначе, Хоть каплик, новина. Жизнь ручей истории. Для кого-то забег на короткую дистанцию, для кого-то длинная тропинка. Для меня это блик и изящного света моря, Что-то такое неосязаемое и картинка. Что-то такое неземное и земное, где хорошего много, плохое по морю. Для кого-то жизнь игра и модные тренды. Для меня жизнь не драма, нет смысла плача от Фэнди. Вот едет такой весь на БМВ, хочет, чтобы девочки липли к его фасаду. А девочки не просто ликнут, они бросаются на кусок, так надо. Мой друг, не знаю, знакомый или кто он мне, снимать в апреле от скуки стали с друзьями квартиру. А я же от усталости мечтаю о том дне, где я одна смогу побыть, одна в большом мире. Вот так мне грустно, когда кусок от неплохого авто стал пределом кругозора, когда тот, кто по жизни никто, упрекает иного в чем-то абсурдно позорно, грустно. Стало совсем много понимать. Даже различаю, когда похабно втираются в доверие. Я просила Богородицу по Марию, Пречистую Мать, Та -то послідам. Мніта там зачтеться, як ні зачти своєю, я совісні прадам. Отож, нехай ваша воля не буде нездолана ніким, окроплена вірою, правдою і силою. Бог бачить усе, Ну а з не скаже крові провідтю, тепер поговорить. Казалося притчі про Антихриста, що хоче розірвати на шматки країну, що святою стала звісткою, країну, що не пристану ніким. У святому шляху жовтих полів маленькі ніжки перебиті йшли і тікали. Заради всіх свобод і ямських колін, щоб мамі й татері століт привіт гукали. Отож тримайся, моя суверенна, моя забідована країна. Твої соловні тобі пророки щасливу той. А я хотіла та тепер тебе ніколи не покину, бо ти одна у кровавому пеклі. Ne bo našega več, da stigne v... Bravo!